Так как мы избрали э, интерьер Голландии, э, я э, предпочел э, взять э, художника Рембранта, который для меня олицетворяет эпоху Ренессанса. Очень интересная эпоха в истории, которая э, хорошо передаст вот именно э, атмосферу Голландии. А это у нас будет стилизация или копия Рембранта? мы попробуем сделать что-то между двумя. Это будет э, полукопия, полустилизация. Что основного будет в этой картине? Самое главное, передать свет. Это эпоха света. Европа вышла из католицизма. Э, времена застоя, когда не было никакой свободы э, экспрессии, свободы для артистов. Вот Рембрандт олицетворяет собой вот эту вот свободу. Он передает свет, он показывает человека таким, какой он есть. Э, и есть еще очень много интересных техник, которые бы я потихонечку хотел бы вам показать. Я так понимаю, что сейчас мы начнем создание картины с того момента, который называется фон. Ну, на первый взгляд он черный. Фон на самом деле ніколи не чорний, він состоит из многих цвітів. Це показує клас художника. Это, на самом деле це просто дуже темна тень. А в тіні є ті ж предмети, які підсвічені різних Вот. И І вот, чим більше клас художника, тим більше він може краще передати. Ну я думаю, що за цим цим варто спостерігати, дивитися нашу програму далі, і ви побачите, як створюється справжній шедевр за 30 хвилин нашої програми. сьогоднішньому майстер-класі Олексій Степанов поділиться черговим секретом. Цього разу дизайнер продемонструє таланти живописця і зобразить на полотні картину відомого художника Голландії Рембрандта Харменса Ван Рейна. Чоловік в золотому шоломі. Одна з фактурних робіт художника буде виконана в техніці гласі. Техніка полягає в тому, що картина пишеться поступово, поки не висок попередній шар, наступний накладати не можна. Накладання декількох тонких шарів дозволяє домогтися цікавого ефекту гри світла і тіні, відблисків натуральності, дає змогу отримати справжню середньовічну фотографію, яка матиме абсолютно природний вигляд навіть через багато років. Єдина проблема використання подібної техніки в нашій програмі це брак часу. Деякі Шари можуть сохнути до декількох тижнів, а для того, щоб картина була повністю закінченою, може знадобитися до 20-30 шарів фарби. Враховуючи цю особливість техніки, Олексій вибрав картину, на якій гра світла мінімальна, адже він знає, що до кінця нашої програми ми повинні встигнути зробити абсолютно все. А картина просто зобов'язана зайняти гідне місце над столом нашої героїні. Я что наша картина набирает подобных образев. Зараз какие у нас этапы? Сейчас один из самых сложных этапов, очень трудная работа, придать ему пластику и передать характер персонажа. Также разложить это все правильно по тонам, по гаммам. Вот сейчас вот самый, наверное, проблематичный момент. Но я справляюсь. И в то же время это очень, очень интересно, потому что вы можете на картине найти тысячи... Маленьких шедевриків, які десь вот можна просто брати, вирізати і в рамочку, Вирізати і в раночку. Я думаю, що псувати ми не будемо. Це шедевр. Типу за кадром, так я зараз глядачам озвучую, що я казав, що картина набуває повного змісту і починає малюватись, писатись, як правильно сказати, стільки з того моменту, коли вона вже повністю завершена. Гра світла. Це у нас якийсь певний етап ще буде. Так, да, У нас район. буде потім определенний етап. Між іншим, дуже... такой грустный момент, когда мы расстаемся с предыдущим этапом. Вот сейчас мы расстаемся с этапом импрессионизма. И в принципе вот эта, эта картина, она уже закончена, и имеет право на жизнь, даже в каком-то музее. Вот, но мы сейчас это все будем потихонечку закрашивать и будем двигаться э, к более реалистичному стилю. Вот, и там у нас будет да, третий этап, когда я закончу уже детали, мы сделаем по-французски называется гласи это набрать правильный, правильный свет, потому что с каждой стороны у него была какая-то определенная подсветка, и это очень тяжело передать сразу вот этими маленькими мазками. Нужно вот именно сделать так, чтобы мы чувствовали, что с этой стороны был, может быть, немножко холодный свет, с другой стороны, может быть, свет свечи, который более теплый. Так что вы увидите это все, наверное, в следующем. Забираємося далі над створенням нашої картини. Тепер залишається той етап, про який Олексій казав, це створення форми і те, що наша картина набуде певних рис і глибини. Як це буде дуже цікава фаза зараз, коли картина вже не імпресіонізм, але ще не реалізм. Тобто вона вот між двома. Можна навіть проводити урок. для художников и показывать им, вот, снять какую эпоху, как рисовали, как писали картины. Эпоха Ренессанса еще тоже отличается э, тем, что вот именно для художников была тоже своеобразная революция. Они стали употреблять э, масляную краску. Гласи, это вот та техника, о которой я говорил в самом начале, она э, позволяет э, сразу же сделать краску, и эта краска не меняет своего цвета. То есть она остается такой же точно э, при высыхании. Это немаловажно, потому что другие краски, они имеют вот именно такое свойство, что нужно знать, вот именно какая краска как будет э, стареть, то есть она может быть немножко потемнее, или посветлее, или то, да, фотографии, что то набрать и просто солнечного светла и вот да, совершенно верно, то есть э, теперь э, художник он становится практически как фотограф, он может запечатлеть сразу же э, человека, которого он пишет.